Житейская история. Одна женщина очень часто ссорилась с мужем. Он ее раздражал, потому что он с ней спорил, он ошибался, он покупал не то, забывал что-то важное. Чашку чайную иногда не мыл, а ночью храпел. Ну, с годами все это ей, конечно, надоело. Женщина ругала мужа. Он огрызался, пытался защититься, оправдался. Вот так и шла у них жизнь. Дети выросли, жили уже отдельно. Жена часто думала о том, как могла бы сложиться ее судьба. Вот если бы она не вышла замуж за своего мужа, а нашла кого-нибудь поинтереснее, побогаче, покрасивее. Наверное, она поторопилась. Зря отдала молодость такому человеку, скучному, неинтересному, не очень удачливому. Сейчас вот приходится его терпеть, как терпят старого облезлого кота с его закидонами и лужами. От этих мыслей женщина еще больше злилась и раздражалась. Когда нужно кого-то терпеть и уговаривать себя, этот человек раздражает. Да еще как! И ночью жена старалась отодвинуться от мужа подальше и ругала его за храп. «Ох, как же ты мне надоел!» Так она говорила раздраженно. Но однажды ночью женщине приснился страшный сон про мужа, про то, что его больше нет, нет и все. И она закричала, она заплакала и проснулась от того, что муж ее обнимал и встревоженно спрашивал: «Что ты плачешь, Леночка? Ты чего?» И жена зарыдала в голос, потому что в этот миг она поняла, что никто никогда в жизни больше не назовет ее уменьшительным именем Леночка. В 58 лет. Леночкой без него никто ее больше не назовет, и никто не обнимет ночью, не спросит, мол, чего ты плачешь? Никому же нет до нашего женского плача по ночам дела, и никто не будет терпеть нас с нашими привычками, криками, раздражением, требованиями. Близких очень мало, а тот, кто обнимет ночью, тот вообще один, больше никто, один. Вот этот толстоватый, усатый человек рядом, который обнимет, спрашивает, теплый, живой. Потом жена обняла мужа и уснула. Они были вдвоем, самые близкие люди. Жена спала и храпела. Ох, до чего она жутко храпела, а он за всю жизнь ни разу не сделал ей замечания об этом, ни разу не возмутился, не сказал, что с тобой, Ленка, спать невозможно рядом, ты же храпишь как ненормальная. Да, так жена за всю жизнь и не узнала, что по ночам она, оказывается, храпит. Ну, потом жизнь шла дальше, они все равно иногда ссорились. Это бывает со всеми. Но жена больше ни о чем не жалела. И больше стала беречь мужа, потому что одному плохо. И дело до нас есть единицам, которые спят рядом. И храпят, конечно, иногда. И, может, они тоже могли найти кого-то получше, побогаче, покрасивей, подобрее, терпеливей. И, может, они тоже, как говорится, по-другому могли прожить жизнь. Но выбрали-то нас и терпят, и любят, и живут рядом, пока не придет время расставаться. И лучше бы это время расставаться не пришло
как можно дольше. Такая вот, друзья, у нас житейская история.